Ночь в Вифлееме. В крепкий сон весь город древний погружен. Не спят лишь пастухи у стада. Уснуть полночная прохлада им не дает. И у костра они не дремлят до утра. Вдруг видят темный небосклон, весь ярким светом озарен. И ангел в светлом одеянье явился им. Они в молчание и трепет все погружены среди полночной тишины. И ангел голосом земным «Не бойтесь!» возвещает им. Младенец ныне вам родился, сойдя с небес, в нем воплотился Творец всего. И ныне он в убогих яслях положен. И огласили небосвод, и огласили небеса певцов небесных голоса, взывая: «Слава Богу вышних! На землю к нам сошел неслышно мир! Да наполнятся сердца благоволением без конца!» И смолкло все. Небес простор не оглашает звучный хор. И пастухи в недоумении поспешно в радостном волнении пошли к пещере. В ней нашли владыку неба и земли. Ночь в Вифлееме. В крепкий сон весь город древний погружен. Лишь только те, кто не дремали, младенца Бога увидали воочию. Влилось в сердца благоволение без конца. Мир в Вифлеем. И так же в сон он, как и прежде, погружен. И спящим даже и не снится, как каждый миг Христос родится в сердцах неспящий. И какой дарует мир он и покой. О, друг, ту повесть не забудь, пускай всегда волнует грудь тебе рождественское пение. Пусть мир святой, благоволение тебя наполнят. Пусть уста прославят Господа Христа. Аминь.